птица, дверь к нам. Дети, здравствуйте, я к вам. Планы мы встречаем, елку нарезаем. Весы могучки, сайки хлопут. Скоро Дед Мороз придет, нам подарки принесет. Яблочки, конфеты, Демос, ну где ты? Я хочу поздравить свою бабушку с Новым годом, что я ее больше всего люблю. Я хочу поздравить с Новым годом свою маму Елену Пищенникову за то, что она подарила мне жизнь и за то, что она моя самая любимая мама на свете. Я также поздравляю свою бабушку и дедушку, потому что они мне подарили очень много подарков даже перед Новым годом на рождественский праздник. Ну что, желаю всем счастья, здоровья, чтобы было денег побольше и, ну, просто чтобы все были веселые в этот праздник и чтобы год был хороший и удачный. Поздравляю всех с Новым годом, желаю счастья, успехов и побольше денег. Поздравляю всех с Новым годом, желаю счастья, благополучия, здоровья и все. Я Катя, поздравляю с Новым годом маму и Лизу. А я маму Лизу. И болота, и луга, и речные берега, и тропинки горные, и поля просторные. Все кругом белым-бело, все дороги замело. В белых платьях руки, зелье в белых платьях. Рады зайцы велики, легче будет прятаться. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой это стройная, зеленая была. Зимой это стройная, зеленая была. Теперь она нарядная, на праздник нам пришла. Много-много радости детишкам принесла. И много-много радости детишкам принесла.